не в каком-то дальнем царстве, а в родимом государстве эта быль произошла и в историю вошла. Не заморский королевич, а смельчак Иван-царевич в нашем царстве подрастал и наследным принцем стал. Но злой рок подкараулил, царь-отец внезапно умер. И должна царица-мать всей державой управлять. Гости съехались отметить принца совершеннолетие. Корабли из разных стран переплыли океан. Преподносятся сюрпризы на все вкусы и капризы. Сын из материнских рук получил отцовский лук. Видя в небе птичью стаю, принц их взглядом провожает. Лебединый клин пригож, на девичий стан похож. Вдаль стая лебедей летит скорей, подальше от людей недобрых вдаль, от людских измен, от лживых сцен, от клятв и от подмен. А на другой стороне земли, в голубой дали, тучи все ушли за горы, и гроза в глубине души, и в лесной глуши, и в ночной тиши непременно стихнет ночь. Темная уйдет с озерных вод, а утро принесет надежду, и в юном сердце кровь взыграет вновь, светла, чиста любовь. А на другой стороне земли, в голубой дали, тучи все ушли за горы, и гроза в глубине души, и в лесной глуши скоро стихнет, и будет ясное небо, мрак унесется, будто и не был, тучи развеются, грозные звезды заблещут над озером, чары растают, как снег, сгинут несчастья вовек. Ночь темная уйдет за горы, зло исчезнет, сгинет горы. Вдаль стая лебедей летит, вдаль стая лебедей летит. Тут царица объявила: сына я женить решила. Впору я должна сказать, нам невесту подобрать. Время принц не тратил даром. Взяв родительский подарок, на коня Иван вскочил, тут и след его простыл. Прискакал он к незнакому сине озеру лесному. Со скалы от взоров скрыт, мрачный замок вниз глядит.
видит Ваня. Чудо право! Вдруг по глади величаво, освещая небосвод, лебедь белая плывет. А в лучах зари за нею стая лебедей белеет. И царевич стае той вслед наводит лук тугой. Вот приплыло сколько дичи! Будет славная добыча, целый лебединый стан. Что такое? Стой, обман! Предо мной не лебедь-птица, а принцесса или царица с длинной девичьей косой, ненаглядной красой. Здравствуй, принц, наследник трона. Что глядишь ты изумленно? Удивился ли чему? Верно виду моему. Видишь, я не лебедь-птица, а принцесса-молодица. Злой колдун-завистник вдруг превратил моих подруг, милых девушек несчастных, что прекрасней зорек ясных, малых и больших сестриц, в стаю белоснежных птиц. Днем под яркими лучами мы должны быть лебедями и томимся всей мечтой вновь вернуться в дом родной. Только ночью, сбросив птичье, примем девичье обличье. Станем девушками мы до зари, под стражей тьмы. Гаснет золото заката, исполняют лебедята танец юных нежных фей, белоснежных лебедей. Просит лебеди скорее защитить их от злодея. Обещает принц мечом рассчитаться с колдуном. Принц принцессою пленился и без памяти влюбился. Юной страсти волшебство развенчает колдовство. На тебе, душа девица, обещаю я жениться, и разрушит цепь оков моя верная любовь. Я боюсь, что на смотринах, как запляшут балерины на балу, в волшебном сне ты забудешь обо мне. Слышать это принцу горько. Ранней утренней зорькой он клянется на крови вечной пламенной любви. Освещая золотое чудо-озеро лесное, первый робкий светлый луч только глянул из-за туч. Заколдованные бесом девы со своей принцессой вновь в сиянии лучей превратились в лебедей. Долго принц стоял у мели, пока лебеди летели, провожая взглядом их, белых пленниц молодых. Злой колдун следил и злился. Все подслушав, рассердился. Стал он думать и гадать, как Ивана наказать. Утром чувством окрыленный возвращается влюбленный принц в родительский дворец, чтоб жениться наконец. В тот же день из-за границы распрекрасные девицы на смотрины в тронный зал
спешно прибыли на бал. Слышен нежный итальянский танец неаполитанский. Красоту заморских дев славит сладостный напев. За изящной итальянкой чернобровая испанка грациозно и остро исполняет болеро. Наконец-то за французским объявляют танец русский, и летит мотив простой над родимой стороной. Видит Ваня, подъезжает вдруг карета золотая. Вьется черная коса, чудо, девичья краса. Входит рыцарь с ликом беса. В маске лебедя принцесса. Принцу чудится свое. Где-то видел он ее. С принцем в вальсах, играх, плясках девушка роняет маску. Стал царевич недвижим. Лебедь-птица перед ним. Черной лебедью прелестной перед ним стоит невеста. Уж не знает сам Иван, где принцесса, где обман. Тучи скрыли шпиль дворцовый. Вдруг царевичу знакомый в небе лебединый крик померещился и сник. Подойди, принцесса, к трону. Вот венчальная корона. Я венчаться обещал, клятву я свою сдержал. Только это он промолвил, вздрогнул зал и обезмолвил. В блеске молний грянул гром, злобный смех звучит кругом. Весь дворец охвачен страхом, и, воспользовавшись мраком, стая черных лебедей напугала всех гостей. В зал влетели, загалдели и с короной улетели. Мрак развеялся ночной, видят, нету молодой. Чтоб обман удался бесу, дочь свою колдун в принцессу чарами нечистых сил перед балом обратил. Когда вечер завершался, Ваня к озеру помчался. Там отлив бурлит ночной, птицы борются с волной. Огорченная принцесса показалась из-за леса. Стая грустных лебедей подплывает вместе с ней. Здравствуй, принц, жених неверный. Что ты выглядишь так скверно? Ты влюблен или ослеплен? Спутал я и страшный сон? Принц в любви клянется вечной, но лебедушке не легче. Прочил он врага убить, чародея погубить. Обезумевший от горя, принц принцессу слезно молит. Не нарушил клятвы я, то обман, душа моя. Без тебя мне жизни нету, и другого нет ответа. Знай, любовь моя верна.
и убью я колдуна. Это все злодей, подслушав, бурю на землю обрушил. Только грянула гроза, тучи двинулись, грозя. На коня Иван садится и с врагом летит сразиться. Храбро борется с врагом, злым жестоким колдуном. Принц копье в него бросает, лук тугой приподнимает и пустил стрелу одну прямо в сердце колдуну. Как упал колдун пронзенный, в злое сердце пораженный, в раз все чары унеслись, ураганы улеглись. Ночь заклятая уходит, темень за собой уводит, восходящие лучи разогнали тьму ночи. Лебедей крылатых стая девушками снова стала, чтобы славить вновь и вновь честь и верную любовь.